засыпало. Жесть. Я сейчас чуть-чуть покручусь. У нас президентский день. Смотрите, здесь флажки поставили. Все, я сейчас это все запишу. Уже прямой эфир не буду делать. Я уже сегодня прямой эфир делаю. Блин, ну так, как это по-английски? Scary. Страшновато, потому что реально... на летней резине заносит, в общем, ну... Жесть заносит. Вот так мы едем. Вот так мы едем. С таким звуком. Потому что невозможно даже вообще вот так красиво, конечно. Но я бы, наверное, не жила бы с таким снегом. Реально я бы не жила. Не, ну со снегом классно, если дома сидеть. Вот она дома сидит, это... тетка у нее, собственно, магазин, бутик у нее. Ну, так нормально так. Если просто дома сидеть. Вот я вот сейчас никого не вижу. Вот снег. Жесть. Так мы козуем. Дофига снега. Еду, короче, купила себе ботинки Slip Resistant. Это когда они не скользят. Короче, да. Блин, ну красиво, конечно, правда? Но столько снега. У меня вот так вот даже руль дергает, так едет машина. Я вообще еду сейчас 5 миль в час. И там, где было 35, только что я вообще ехала 20 вместо 35. Это я вас катаю, короче, квартал парка вообще. Ну вот здесь можно разогнаться, конечно, нормально. Ровненько. А так вообще ужас. А моего Сашули сейчас в Лос-Анджелесе тепло. Вот так. А у нас снег. Короче, надо здесь в Вашингтоне покупать пикап, я так понимаю. Смотрите, что тут. Покупать нужно. Нужно пикап покупать. Или SUV вообще, all-wheel drive тогда. Нормально. Погодка. Погодка. Нелетная погодка. Не знаю, куда еще вас катать здесь. Это апартмент. Ох, она сейчас на боку. У меня заносит кататься. Красота. Не, ну красиво, конечно, не спорю. Очень красиво. Ездить, конечно, стрёмно. Все, видите, почти все стоят, потому что в основном все люди на летней резине, в том числе и я. Мы здесь не переобуваемся. Не переобуваемся на зимнюю. Кто-то дом богатый уже купили. Помните, я показывала 800 тысяч долларов, 900 почти-то. Before tax, и там фи всякие, то есть он будет стоить... миллион. Старый, он какого-то в 30-е годы был построен. Я видео отдельно делала, показывала. Можете у меня на ютубе посмотреть. Ох, я зиму не видела. Столько лет, со времен Вайоминга. Класс, красиво. То есть по городу не ездить, а вот так по улицам кататься, то нормально пойдет. По городу, конечно, стрёмно ездить. Ну, слава богу, машин не очень много. Это дома все сидят. Такая Toyota у меня. Там все трясет, а я не понимаю, там что-то видно или нет. Ну, метет, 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 метет. И еще раз метет, короче.
Поехала я разгребаться. Сейчас фотки красивые будут, конечно. Сейчас, может, даже... Сейчас заеду кофе попью, да пойду фотографировать, да погуляю, наверное, на этой самой в парке где-то. Ну, до воскресенья у нас снег, а потом все растает, и пойдут дожди, и все. И вся зима. Это доктор мой гуляет с собакой. У него у жены... Ух ты, класс, он даже под этими... А, у него у жены... А, жена на БМВ ездит, а он сам на Субару ездит. Хорошенький дядечка. Ну что, давайте повернем. Только не стукните меня. Не стукните. Видите, никто не убирает. Ох, меня опять заносит. Капец. Дорогу никто не чистит. Короче, вот так мы живем в Америке. Первый раз выпал снег, а дорогу так никто и не почистил. Будем с нечищенной дорогой ездить. Все медленно едут. Можно ехать на красном, но я не поеду. Все едут, как, короче, гуси тянутся. А, не поеду я на красный, я поеду. Подожду уже зеленого светофора, потому что очень стрёмно так выворачиваться. Очень стрёмно. Я вижу, такой снег валит просто. И валит этот снег. Что, можно повернуть? Да, никого нету. Я пойду на работу. Сегодня на машине поеду или пешком пойду. Сейчас посмотрим. Вот здесь 35, я еду 20 сейчас. 15 ниже миль в час, представьте. Вон они едут все гуськом. Ну, в общем, мне здесь повернуть надо. Все. Заносит меня. Конкретно меня заносит, да. Чутка. Себе представляется, что у нас сейчас за погода. Маринка учится в снег ездить. Учусь ездить в снег. Так классно. Когда никого нет, так можно не бояться. А если кто-то ездит со стороны, конечно, стрёмно еще. Бомбанут тебе в жопу или вперед. Я почтовые машинки. Сын у меня ждет новый номер. Купил блатной номер себе. Ждет новый номер на машине.